Ребята, добрый день. Зашли в Сенсей, тот, который в Варусе на левом у нас. Что вам показать? Вот такие вот покрывала по акции 159 гривен. 130 на 160. Такие неплохие вот. И такие же вот есть зеленые. А Вале вот это вот нравится. Но это по цене 359. 160 на 2. Так по цене тоже классно. Глянь какое. Какой он тут. Ну, такой плотненький. Ну это большой. Это на кровать тоже. Такие цена, глянь какая классная. Такие всякие штучки, безделушки, всякие это самое. А что это такое? Для чего-то, да? Да, и игрушек может быть. Тут такое все прикольное. Ну. Такие вот подушечки, смотрите. Детские. 139 гривен. И цены такие неплохие во всяком случае. Вот такая вот подушка. Вот такие. А вот покрывало, смотрите, для девочки. Тут вот скидочки на елочные игрушки. Супер, вот такой наборчик, 29 гривен. Класс. Вот такой вот. А что это, ёршик, да, или елочка? 39 гривен. Как ёршик вроде. Ну как похож на елочку. Салфетки вот новогодние. 17 гривен. Вот такой вот набор для кексов. Сколько он стоит? 17 гривен. Глянь, вообще бесплатно почти. Вот такой вот набор игрушек 39 гривен. Минус 75% скидки. Звезда. Пластиковый, да? Вот такой вот наборчик. 49 гривен. Такие они бархатные аж. Мы уже понакупляли столько этих игрушек на следующий год. Лишь бы Новый год у нас был на следующий год. Вот такой вот набор Дедов Морозов, 29 гривен. Да давай купим Это вот этот. свечки. А свечки, да? Да. Так вообще классно. Давай купим. Что, 30 гривен, блин. Давай. Вот такие вот наборчики. А это тоже свечки. А это 49 гривен. Тоже похоже на свечки. Ага, тоже что-то такое классное такое. Такая вот подушка. 79 гривен, вот такая подушка большая. Ага, и порвано. А, ну да, она бракованная, да. Это деревянная, 24 гривны. И на таких веревочках можно вешать на елку. Ну так это ж на елку. Угу. А что это Вот такое? еще. На елку. Да? Всякие такие прелести. Всякие. Возьми вот такой наборчик один, 29 гривен. Хоть что-нибудь возьмем. Будем в очереди стоять. А что там очередь большая? Да ничего, а что нам делать? Вот такие вот покрывалка всякие. 1,30 на 1,60 м. 159 гривен. А что вы так это? Что не очень, да? Не, мне нравится. А я классный, себе да? купила. Там получается вот эти с двух сторон вот такие. Да. Укутаться вот так вот в него. А, Цена скидка. он маленький, маленький просто Он не... небольшой, не А, ну это сильно укрываться, вечный. не стелить, да, куда-то? Ну, смотря куда, можно крест на кресло, допустим, Мгм. постелить. А можно, глянь, на вот, ну у нас под цвет оно не подходит. Да, не только. Да тоже, а куда нам ее? Диванно. Нам они под цвет, а это вот такие как... Вообще, гляньте, цены вообще замечательные, супер. Только б дождаться Нового года. Такие, ребята, чашки. Всякие, вон, смотрите, блюда такие вот тоже. А что у нас почем тут вот это вот? Такие вот чашки, смотрите. Такие. Всякие тарелочки. Чашечка 119 гривен, вот такая вот. Тоже подушки, чашки, покрывала. Вот такие вот, гляньте, свечки. Home.
знаю, я пойду гляну на Ну, курточку. чёрная. На курточку. Черное покрывало. 130 на 160. Досточки. Почем она? 200 гривен. Такая вот досточка. Ну, 400 гривен такой набор. Для масла вот такая штучка. Сколько она стоит у нас? 200 гривен тоже. Прикольная такая. Что открыть, посмотреть. Прикольно. Для масла, да. И керамическая. Вот, ребята, набор чашек, смотрите. Одна черная. И одна белая. 159 гривен, 2 штуки. Отлично. Детские рюкзачки. Купили эти свечечки новогодние и вот такой вот пакет бумажный на свечечки у нас. Что, это кошелек, да? Ну да, прикольно. Куда он годный? Это Это не стоит дорого. 200 гривен, да? Не знаю. Чи 100? Я не знаю. О, 259. Ну, Ну, то я это ще дорого. понимаю. Ребята, вот гречка на развес. 72-70 килограмм. Возьмем что. Цены на молоко сильно так поднялись. А, это 3,2. Но это все равно. А это 40. Белая линия 35. А простоквашино тоже 35. Что намного поднялись цены, мне кажется. Ну и появились коньячки. В общем, все. Заходили еще в Арус магазин. Сейчас покажем, что мы купили. Так, вот этот хлеб длительного хранения мы покупали раньше. Он у нас тут лежит. Так, купили вот такую вот сметану. Валь, почем? 20. 20 гривен. Молоко по акции 27 гривен. Так, ну вот эти же мы купляли в Сенсей. Эти штучки, свечки. Купили вот такие вот пельмени. Валя тоже вон по акции. Получается 50 гривен полкилограмма, да? Детские. А, 60 гривен, да? Детские. Надо тогда домой быстро ехать. А хотя раз там, ну, все равно будем варить. Вот такой хлеб гречневый, бездрожжевой. Так, яблоки. Вот, одни яблоки какие-то. И еще яблоки. Взяли вот такую вот кашу, ребята, попробовать. 35 гривен. 39 вроде бы. Нет, 36 гривен. Она была 42, сейчас и срок годности до 23 года, 10 месяц. То есть мы ее попробуем. Если нормально, надо еще взять, потому что каша гречневая получается дороже, наверное. Так, мясо индюшиное филе 200 гривен килограмм. И взяли гречки, вот килограмм 72,70 получается. Вот такая гречка в мешках. Почему же она будет в пачках, я не знаю. Наверное, она уже заканчивается везде. Вот такие, ребята, у нас сегодня покупки. Вон, ребята, даже во время войны поются песни на русском языке. Видите? Зашли еще в АТБ, продуктов навезли значно больше. То есть уже почти уже все есть. Мы еще до конца не прошлись. Вот, 100 жар 55 гривен. Такая вот масло подсолнечное 49 гривен. 54. Вот такие в АТБ макаронки завезли 290 гривен 5 килограмм. А чьи они? Как бы они еще не твердозерновые даже. И не цельнозерновые.
Это у нас что тут? Ля паста 20 гривен. Ну и он даже Киев микс или что это. Ярко. Ярко вот 35-50. Делюксы. Ну, то есть дефицита уже нету ни на что. Макаронки польские я почитал. Вот эти вот. Есть вот такие вот спиральки и вот такие рожки. 5 килограммов такой вот пакован. Сахара полно, 25,90. Мука тоже есть. Днепромлын 5-килограммовая, 93 гривны. Рыбы тоже навезли. Цены те же. Вот скумбрия. Судак, сайда. В общем, голод отменяется. Продуктов есть много и всяких и полно. А тут он еще тоже всяких этих он стейков. Вот так вот сирены у нас гудут. Слышно.